Игра была трудная. Вторая игра почти подряд. То играли с Запорожьем сейчас. Настраивались в принципе, на игру серьезно, но не хотелось какие-то Кондиции провалили первую явно четверть. Начало первого, второго, а уже потом догонять было очень сложно. Хорошо Кривой Рук защищался против наших первых номеров, и где-то это затрудняло и получение. Или не доигрывали до конца тоже комбинации. Не получилось сегодня. Может, усталость сказалась, боролись, старались, но не хватило. Сегодня все старались, не все получалось у нас. Пытались прессинговать команду, чтобы не совершили потери какие-то и чтобы мы могли забить легкие мячи. Ну, где-то у нас получалось, где-то нет. Проблема у нас против зоны с игрой против зоны, потому что мы ну, как-то не можем найти э, правильный подход, как э, баланс между бросками и проходами, обострением зоны. Здесь у нас еще были проблемы. В принципе, ну сегодня фолов много было очень, с обеих сторон команд. Ну, в принципе, единственное, наверное молодцы, что выиграли, а так Играли мы сегодня не очень. Мы играли вторую игру подряд, а местная команда играла, как бы они были посвежее. И у нас не хватило, скажем так, эмоций. И именно игровых эмоций. Мы оставили их в прошлой игре очень много. И сегодня те люди, которые выходили в ротацию, они, к сожалению, не так помогли, как мы хотели. Ну, «Скривой рог», конечно, настроился. Очень сильная команда у вас. И... Показали сумасшедший процент трехочковых. В первой половине там, за 60 плюс мы выиграли подборы. И видно, что они были послежее. После уже перерыва э, организация нападения у нас чуть пошла получше. Начали выполнять игровые схемы, которые мы нарабатывали. И чуть вошли в игру. Но сложно такое расстояние очков было большое, что тяжело было надеяться на победу, но мы сражались до конца, боролись, я думаю, зрителям было интересно. И не опустили руки и сражались до конца. Матч очень тяжелый, матч неоднозначный. Опять немножечко разные две половины. Я благодарен ребятам, что у нас есть стержень, у нас есть определенные бойцовские качества, которые позволяют такие матчи удерживать. Сегодня из 11 человек на скамеечке 7 имели повреждения, больше или меньше степени. На последний момент было непонятно, будет ли игра Дима Глебов и Ивша. Учитывая то, что Забирченко в ближайшее время нам не поможет, кадровые проблемы выходят на первый план. Мы рассматривали эту игру не только с точки зрения а, турнира борьбы, но и с точки зрения подготовки уже к киевскому туру, который у нас через три дня две спаренные игры с прямым с прямым конкурентом. Поэтому, естественно, хотелось использовать максимально широкую ротацию. В принципе, из тех, кто был, наверное, шире сегодня просто бы не получилось. Благодарим ребятам за самоотдачу. По ней претензий нет. Есть претензии по э, одному показателю, это потери. К сожалению, э, мы настраивались. Мы разбирали, мы хотели, но показатель 21 потеря за игру слишком большой для того, чтобы быть удовлетворенным данной игрой. Но при этом еще раз говорю, к ребятам претензий не имею. Самоотдача на уровне. Очень надеюсь, что эта самоотдача поможет а нам в Киеве. Уже э, под думаем на Динамо уже готовимся, уже смотрели видео и э, единственное, что, наверное, на сегодняшней игре хочется э, сказать э, такие слова э, абсолютно э, позитивные команде соперника. Молодцы большие, очень агрессивно, очень э, правильно, очень грамотно. Э, пытались поймать нас э, на наших ошибках. И э, вот этот такой тяжелый, вязкий мужской баскетбол сегодня был с первого до последней минуты. Э, еще раз говорю, по сравнению с той командой, которую мы увидели на предсезонном турнире в Черкасах, это Бипов просто произведение искусства. То есть меня простят за такое вольготное трактование, но ребята просто молодцы. Во-первых, э, Казалось бы, всех знаем очень давно, но они вышли на определенный уровень, который в этой суперлиге позволяет им показывать достаточно содержательный баскетбол, и не зря они на таком высотом месте. Еще раз говорю, очень-очень рад за ребят и очень сильно хороший класс.